В роскошном отеле Нью-Йорка, сияющем мраморными колоннами, позолоченными карнизами и каскадами хрустальных люстр, царила атмосфера исключительного богатства и тщательно продуманного величия. Каждый шаг по ковровым дорожкам казался частью театральной постановки, где гости играли свои роли, а служащие безупречно подыгрывали им, сохраняя ритм этого дорогого спектакля. В этот вечер в холл вошел Дэвид, сильный, уверенный в себе мужчина, излучающий ту силу, которая всегда привлекала внимание. Его походка была отточена, взгляд направлен вперед, как у человека, привыкшего владеть пространством. Рядом с ним шла Эмили, молодая и впечатлительная. Она впервые оказалась в таком месте, и ее глаза сияли от восторга. Каждая деталь, блеск полированного мрамора, музыка, едва слышная из ресторана, мягкие движения официантов, готовых выполнить любое желание гостей, казалось ей чудом. Для Дэвида же все это было декорацией, привычной и управляемой, инструментом, подтверждающим его статус. Он без колебаний заказал президентский люкс, словно совершающий естественный жест, и наслаждался реакцией спутницы. Ему доставляло удовольствие видеть, как она смотрит на него, будто на героя, сумевшего открыть ей двери в запретный мир богатства и власти. В тот момент ему казалось, что вечер станет кульминацией его личной победы. Но сценарий изменился. Атмосфера в холле дрогнула, словно от невидимой тени. Двери распахнулись, и в зал вошла женщина в строгом деловом костюме. Ее шаги были уверенными и точными, словно сама мраморная лестница принадлежала ей. Сотрудники замерли и, словно по команде, выстроили лица в выражение предельного почтения. Даже гости, привыкшие к богатству, ощутили присутствие силы, которая превосходила обычное. Это была Сьюзан, владелица отеля и жена Дэвида. Ее появление мгновенно разрушило тщательно выстроенные иллюзии. Властный холод ее взгляда разрезал пространство, останавливая время. В этом взгляде не было крика, но в нем слышалось обвинение, в нем чувствовалась власть, неподвластная деньгам. С десятками свидетелей вокруг, Дэвид вдруг оказался не хозяином игры, а загнанным в угол актером, чья роль обнажилась и обернулась против него. Эмили почувствовала эту перемену сразу. Очарование, окутывавшее ее с момента входа в холл, растаяло, уступив место неприятному осознанию. Она увидела, что все это великолепие не имело отношения к нему. Он не был творцом чуда, как ей казалось, а лишь пользовался чужим миром, пытаясь примерить на себя корону, которая ему не принадлежала. Сьюзан прошла через холл, как победительница, которой не нужны слова. Каждое движение ее подчеркивало, что реальная власть здесь сосредоточена в ее руках. Дэвид же остался в центре зала, окруженный десятками взглядов. Его триумф превратился в фарс, а его сила — в пустую маску. То, что должно было стать торжеством, закончилось публичным унижением. В один миг он потерял все — власть, лицо и ту уверенность, которая казалась незыблемой. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.